Я обычный украинский гражданин, который не сталкивался никогда с войной, не служил в военных силах Украины. Но в связи с ситуацией в стране я добровольцем записался. Попал я на свое счастье, могу сейчас сказать, в войска ДШВ. Попал я в них 11 мая и до сих пор служу. В гражданской жизни я фельдшер специальность у меня фельдшер, а проработал я 18 лет в реанимации анестезиста. То есть, ну и в ДШВ я попал тоже по специальности, оказывать людям помощь. Мы освобождаем наш великолепный юг. Просто могу рассказать вам, наверное, немного о повседневной жизни военного медика в условиях войны. Сложно, несравнимо. гражданской еще раз повторяю, ситуаций было как бы много разных. Работать приходилось, скажем так, с большим количеством людей, под обстрелами, танковыми, минометными, артиллерийскими, самолетами, вертолетами. Даже, будем честно говорить, это все-таки кацапы, они по-другому не умеют. Пришли пару раз и прилетала фосфором. Но, как видите, почти цел. А эвакуировать людей тоже сложно, как бы, понимаете приходилось по-разному. Были ситуации, были у меня дни, когда было и по 30 человек за раз. Под обстрелами тоже водки, плоты, так как мы все-таки форсировали реку. А, МТЛБ, бронированные машины, не бронированные машины, пешком. Ну вот, видите, костыли стоят. Немного меня... Сначала попал по танковый обстрел, так как был на левой линии. И везли меня в госпиталь, Ну, или Сейчас лечусь, но обязательно вернусь. У меня есть еще много друзей, побратыми у моих, которые без меня справляются, но я думаю, не будет покупать. Ну, героям слава, и мы победим.